Обвязка камина с теплообменником. Две сигнальные лампы. Левая зеленая — индикатор работы насоса. Насос включается при достижении температуры 40 градусов. Красная лампа сигнальная извещает о том, что есть в котле температура 60 градусов, и добавлять дрова следует с осторожностью. Если осталось немного углей, то можно подкинуть. Если там еще горят дрова, то уже подкидывать не надо.